что в горло попало. Похоже, мама заболела. Да, ее надо проверить. Мама, пойдем наверх, померим тебе температуру. Нет, у меня все нормально, просто подавилась. Пойдем. Let's go. Идем. Садись. Okay. Сиди, отдыхай, я сейчас вернусь. Все-таки пригодилось. Откройте рот. 36,7. Все, закрываем вас на карантин. Ника, держи. Дай, держи. Я обмотаю. Приступим к лечению. Молодец. Я знаю, ей нужно дать меда. Идем в атаку за медом, пчелам! Все, мне это надоело. Вот маме мед. А? Куда она делась? Она где-то спряталась. Пойдем искать. Странно, она же сюда забегала. Пора вставать. Нет, я не хочу лечиться. Мы дадим тебе вкусного меда. Мед. Такое лечение мне нравится. А теперь постельный режим. Теперь все хорошо. Вы свободны. Ура! Дай-ка гулять! Не забудьте подписаться на нас и нажать на колокольчик.